Готовьте свои кошелечки, потому что Apple готовит к выпуску новый iPhone 17 Pro Max. Он, кстати, будет самой большой батареей в истории линейки. Это обещает увеличить автономность устройства, что особенно актуально для пользователей, которые снимают видео или же работают в телефоне 24/7. Кроме того, Apple меняет расположение логотипа и полностью перерабатывает систему MagSafe. Теперь аксессуары будут крепиться иначе. А внешний вид задней панели станет более лаконичным. А камеру впервые разместят горизонтально на всю ширину корпуса. Такой редизайн, конечно же, вызвал огромное обсуждение в сети, ну а мы, конечно же, будем ждать новые айфоны в видео. Нравится ли вам новый дизайн, что вы на этот счет думаете?